Почему ты в каске? Не двигайся. Это ирригатор для зубов. Что это за штуковина? Мощность. Это не для зубов. Это оружие. Ты затопил квартиру! Зачищено. Ни одной бактерии. Бактерии не на стенах! Теперь точно не на стенах. Это для зубов! Недооцениваешь потенциал. Вот так использует ирригатор. Ревилайн ирригатор. Мощность, которой можно зачистить квартиру. Но лучше зубы. Артикул в описании.